Всем привет! С вами я, принцесса Эрика. И сегодня, друзья, у моего брата день рождения, ему будет 6 годиков, и вот его торт. Потому что мы на пляже, и мы не успели ему заказать торт. И вот наш именинник! Скажи все это! Скажи нам! Может, ты его поздравишь его? Всем привет! Я желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты был большой. Теперь ты давай монету. Желаю тебе счастья, здоровья, мой брат. И вот, друзья, мы уже поздравили нашего брата. Смотрите, вот тут у него столько сладостей. Орео, тут конфеты. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. My lean cost more than your rent. Ooh, your mom still live in the tent. Yeah, still slaying dope in the jets. Huh? Me and my grandma take meds. Ooh, none of this shit be new to me. Nope. Fuck with my teacher called tutory. Bought some red bars. Я иду давать своему брату подарки и все вместе идем. С днем рождения, Людвиг. Я тебе решила подарить Play. Твой любимый Play. Я люблю. С днем рождения. С днем рождения. Динозавр. Вот это слово. Принцесса Эрика, это ты ему подарила? Ну, мой брат. Догоняем его. Вот наш красавчик. Поворачивай. Ну как, тебе понравилось? Да. Друзья, я решила прыгать. Это резинка такая, ну, не как на коробку прыгали. Здесь мы отмечаем день рождения братика, да? И тут, смотрите, дом. Принцесса Эрика! Тут на колесе обозрения. Весь город видно, как много. Подписывайтесь на канал Принцесса Лена. Друзья, мне так сегодня было интересно на этом день рождения. Мы сдули торт, дали подарки и принесли. Ну, покататься. И я прыгала, ну, там на резинке. И тут очень классно. Смотрите, как на колесо тут. Ну, друзья, я буду с вами прощаться. Итак, что мы на чем остановились? Друзья, подписывайтесь на мой канал Принцесса Эрика и поставьте пальчики вверх. Не забудьте нажимать на колокольчик внизу под видео. И